Здравствуйте. Появился у меня стук с правой стороны, ну, по расположению, думаю, верх стойки. Визуально заглядывал сверху, вроде все нормально. Думаю, надо разбирать. Когда разобрал, снял стойку, сразу стало понятно, что опора пришла в негодность. Резину вырвало, появился металлический стук. Вот. Опору я когда поднимал клиренс, вставлял проставки, поменял вот эти болты, которые шли в комплекте с проставками. Они оказались очень плохого качества. Когда их начал запрессовывать, они телепались, а пришлось их поприхватывать. Когда подтягивал, вроде и усилие небольшое прилагал, они вот, это оборванный, очень легко рвутся. Где-то тоже был оборванный, поменялся. Поэтому я купил новую опору. Тоже меняю болты на более высокие, старые, такие вот коротенькие. Выпрессовал и купил на рынке вот такие новые. Они вот один уже запрессовал. Эти стоят очень плотно, запрессуются хорошо. Опору купил оригинальную ниссановскую. Вот ее номер. Когда менял в прошлый раз стойку, поставил подшипник не оригинальный, фирмы Profit. Вот номер. Проездил 3 месяца, и он вот этот подшипник, он стерся. Ну, в принципе, работает, но уже по высоте он стал меньше намного. Так как я знал, что у меня там стоит фирма Profit, я сразу же, даже не разбирая, купил новый ниссановский. Вот номер данного подшипника. Проблема стука найдена. Буду менять, и я надеюсь, все будет хорошо. Спасибо за внимание.